Толянчик-дружбанчик, айда за мной, послушай, что тебе говорят твои верные друзья. Друзья, сегодня у нашего дорогого Толянчика-дружбанчика день рождения. Толик, хотим пожелать тебе быть таким же энергичным, веселым, танцующим, улыбающим, здоровым, плещущим всегда настроением, весельем. Оставайся таким. С днем рождения! Ура! Ура! Дорогой Толик, мы тебя хотим поздравить. Ты наш любимый, самый маленький, самый хороший, самый замечательный человек. Мы хотим тебе пожелать счастья, здоровья, такого крепкого здоровья. И всего-всего большого. Толя, поздравляю тебя с днюхой. Значит, у меня поздравление такое. Дай Бог, чтоб тебе хотелось то, что хочется, но не дай Бог, что не хочется. Толянчик, дружбанчик, ты хороший друг. Я тебя хочу поздравить с днем рождения, пожелать тебе огромного счастья, большой любви, крепкого здоровья, удачи, мира, добра. И пусть мечты твои сбываются. Толянчик, я тоже присоединяюсь, поздравляю тебя, дружбанчик, ты самый лучший. Мы не так много друг друга знаем, ну, примерно 2 года точно, ну, еще до войны. Вот, и я хочу, ну, вот нету бокальчика, то бы я подняла тост и сказала, за здоровье не пьют, за него молятся, за счастье не пьют, за него борются, за любовь не пьют, ею занимаются. Так выпьем за мечты, и пусть они сбываются. Днем рождения! Толик! О, Толянчик, смотри, даже Белочка пришла тебя поздравить. А белочки ради плохих людей с дерева не спускаются никогда.